Конкретный вопрос. Почему не выпущена продукция? Вот я и пытаюсь вам объяснить. У нас нет станка для протяжки... Чего у вас нет, расскажут другие товарищи в других местах. Нам надо решить конкретно и быстро. Почему не выпущена продукция? Я вам и отвечаю. Мы 3 месяца тому назад послали письмо с просьбой изъять 42 и добавить нам 60. Вы понимаете, о чем я говорю? Нет. А вы понимаете, о чем я вам говорю? Да. Так вот, кто-то из нас должен объяснить людям, почему не выпущена новая продукция? Должен. Кто? Я. Почему не выпустили новую продукцию? Не выпустили, и все. Вот, это уже конкретно. Но выпустите.